2021 год является юбилейным для следующих деятелей культуры и искусства. 70 лет Алибеку Днишеву, 75 лет Каршыге Ахмедьярову, 95 лет Ермеку Серкибаеву. 100-летний юбилей отметит Капан Мусин, а 115-й юбилей отметят Ахмед Жубанов и Латиф Хамиди. 20 июля – день рождения самого романтичного тенора Казахстана – Алибека Днишева. Мастерство, природный талант необыкновенного тембра. Едет к ней, едет к Любушке своей. Хочется слушать и верить в прекрасное. Есть горячее сердечко, в нем я живу. 25 марта исполнилось бы 75 лет выдающемуся казахскому кюйши, композитору, народному артисту Казахстана Каршыге Ахмедьярову. В казахской культуре Каршыга занимает особое место. Он один из немногих, кто попытался разгадать тайну дамбры. Конечно, дамбру, вечную спутницу казахов, до конца разгадать, пожалуй, не удастся никому. Такова сущность инструмента. Но вот заставить ее звучать по-новому, необычно, постичь ее новые мелодии суждено только тем, кто посвятил свою жизнь казахской музыке. Таким был Каршыга, блистательный музыкант, прекрасный педагог, уникальный композитор. Можно добавить к этим словам еще много других эпитетов, и все они будут заслужены. Имя Каршыга переводится как «ястреб», и в искусстве он был именно таким, сильным, могучим, особенным. Играл так, что все без комментариев понимали, о чем говорит дамбра. К счастью, ему еще при жизни удалось взлететь к вершинам. Он состоялся как артист и как преподаватель. И если искусство является тем инструментом, который пропагандирует нашу независимость, особенность казахской нации, он в этом сыграл одну из ключевых партий. Для казахов имя Ермека Серкибаева то же, что и для итальянцев Энрико Карузо, а для русских Федор Шаляпин. Ермек Серкибаев – советский, казахский, камерный и оперный певец, баритон. А еще это актер и педагог. Народный артист СССР, лауреат Государственной премии СССР и Государственной премии Казахской ССР, герой социалистического труда 1986 года. 4 июля мы отметим его 95-летие. В году 3 января мы отметили круглую дату – 100-летний юбилей Капана Аубакировича Мусина, казахского советского композитора и дирижера, музыкального педагога, заслуженного деятеля искусств Казахской ССР. Этот человек внес значительный вклад в развитие казахской профессиональной музыки. Автор опер, музыкальных комедий, фортепианной, скрипичной, симфонической и камерной музыки. Выдающийся деятель музыкальной культуры Казахстана, академик Академии наук Казахской ССР, доктор искусствоведения, профессор, народный артист республики Ахмед Куанович Жубанов, национальная гордость казахского народа. 16 апреля ему бы исполнилось 115 лет. Его имя тесно связано с зарождением, развитием и расцветом казахской профессиональной музыки, письменной традиции. Нельзя представить себе рост музыкальной культуры Казахстана без имени Ахмеда Жубанова. Среди современников можно найти равных ему по научному таланту, но едва ли можно назвать ученого, чье дарование раскрылось столь многогранно. Композитор, хормейстер, дирижер, педагог, музыкальный этнограф, публицист и общественный деятель – все это о легендарном Латифе Хамиди, который одним из первых точно записал лучшие образцы песен Абая, свыше 200 народных песен и инструментальных пьес и обработал более 100 казахских, татарских, башкирских, узбекских и туркменских песен. Глубокий знаток тюркского мелоса и классик казахстанского искусства Латиф Хамиди родился 17 июля 1906 года. Один из его вокальных шедевров, опера «Казахский вальс», стал поистине народным.
Когда Гуляш Байсеитова впервые услышала светлую музыку, она так смело поддержала тогда еще молодого композитора и так очаровательно ее исполнила, что вальс полюбился всей стране. А сейчас он яркий, задорный, гибкий, с тонкими изящными подголосками на слуху практически у любого казахстанца.